игре что можно сказать то есть одержали победу хорошую крупную победу одержали но есть определенные моменты то есть не хватает ритма и скорости на весь матч то есть если первый тайм более компактно сдержанно агрессивно провели то второй тайм Почали подстраиватися під соперника, як говорили в перериві, щоб звинчивали темп. Не подстраивались під соперника, все швидше, активні, більше через фланги. І от, може бути, втором таймі цих моментів було менше. Перемога впевнена, але сім жовтих карток. В чому причина? Це нерви чи не встигали? Ну, Я думаю, что и от соперника тоже все зависит. То есть они старались, была борьба и было много борьбы. Я не могу сказать, что была там, так, что все карточки были заслужены там по желтым. Ну это на усмотрение арбитра. То есть да, нам тяжело. То есть в следующий раз у нас там уже два игрока будут пропускать игру. Но ничего страшного, есть игроки группа и 2000 года сейчас уже подключаем то есть у нас и сегодня дебютировал белашевский и геоцеташвили то есть есть народ есть люди мы да хотелось бы чтобы наши форварды проявляли не только игроки как нападающие но еще и проявляли свои бомбардирские способности но сегодня быть меньше повезло и Алексееву и Юрию Козыренко, хотя они старались, и были активны. Ну, бомбардир это такое качество, что нужно не только в тренировках но и, и, и какое-то везение, фарт немножко нужен для. Ну, радует то, что другая группа игроков все время забивает, активно бегут вперед. То есть это для нас плоды работы на тренировках. На данный момент пока оставляем то, что есть. Но в будущем будем менять, чтобы и то, что мы сегодня нарабатываем и в тренировках, и в играх оставить, и немножко перейти на ту схему, которая сегодня играет первая команда. Будут изменения будут изменения. То есть мы с Сергеем Станиславовичем, я думаю, после окончания чемпионата сядем, обговорим, как это все должно будет выглядеть. И в этом направлении тоже будет вести работа.